Добрый день. Что? Машина? С какой целью интересуетесь? Хорошо? С какой целью интересуетесь? За парковочку надо будет заплатить. Нам знак стоит. Чек мы вам дадим, все нормально, как должно быть. знак стоит да, не, пожалуйста. не по ГОСТу. Как не по ГОСТу? там другой знак. А конечно. какой сейчас по ГОСТу? Извините, пожалуйста, в таком случае. А можно ваше удостоверение? Я обязательно покажу. какой по ГОСТу скажите мне, пожалуйста? Там, по-моему, циферки другие должны быть. Ну, да ну мы посмотрим еще раз. Ну, там 10, 20, 50, 5, да? 5, 10, 20, есть такой знак, и есть 5, 25, 50, это не имеет никакого значения. Это знак платной парковки, я думаю, вы это знаете так. Ну, хорошо, а кто предоставляет услуги парковки? Мы. Ну, там нету, не написано ну, ни фирма, ни контактного телефона. это уже не, не, не ко мне вопрос. Я знаю так, у меня есть удостоверение, есть кассовый аппарат который я должен взять денег и вручить вам чек, правильно? Ну, возможно, вам лучше видите? знать. А можно ваше удостоверение? Пожалуйста. Да, ну все купа вы что думаете? Мы же не ну, пошли. Я посмотрю, что, что, за фирма-то хочет? Альфранцевит. Сади инспектора паркования. Да, Альфранцевит, это он за что угодно. Можно я гляну еще? Чуть-чуть палец 157 хвала. -го Дата выдачи. 2006 -го год. Ну так я что-то сыпкаешь, працюю. Нужно подновить. Ясно, Галыч. Галыч Трансервис, я же вам сранцерк. Сранцерк. А почему 4 гривна, а не 2? Э а вот все так, а вы сколько времени будете? Я так и не спросил. Ну, да, до 5 минут. Ну, до 5 минут тогда вообще платить не надо. Но... От 5 минут. Ну, если сейчас... Ну, это то другое дело. А почему все-таки говорите 4 гривны? Ну, может кто-то долго стоит, я же не знаю. Если человек говорит 5 минут, значит, я скажу 2 гривны. Ну, а если час стоит. Значит, тоже 2 гривны. А если час и 5 минут, значит, 4 гривны. А там, там 10 минут дается. А это 5 минут. Другой 5 минут. 10. Ну, я же не знаю, стоит. Как этот самый этот знак, знаете, 5 минут. Ну, как говорится, в правилах написано 5 минут. Так же самая парковка до 5 минут. Когда вы подъехали, вышли с машины, да, передали да, да. груз и сказали до свидания. это денег никто не будет. Понятно. А еще вопрос, там точно, вы... там точно даже и не указано, или 10 минут, или 15 минут, потому что приходят и говорят, А таких 15 минут. Я говорю, где вы это прочитали. Нам говорили постоянно 5 минут. Вот вы говорите 10. Здесь так, в законе, вернее, в постановлении... Ну не, не нету, не сто... ну нету такого, вы понимаете, я уже и сам смотрел, я уже и по интернету смотрел, думаю, все-таки для себя хоть знать, uh -huh. нету нигде указано, сколько время можно стоять в А скажите, а почему нету все-таки знака, что это галыч, так она еще раз, галыч... Уважаемый, галыч -трансервис, Трансервис. это уже вопросы некому. Ну, с руководством разговаривали на это? Мы так говорили, так это уже, я тебе говорю, сколько времени постоянно никто ничего, никогда претензий не имел. Насчет этого. Ясно. Это а... первый раз, вот я услышал от вас, кто, что, к чему. А тут еще паркоматы где-то есть? Сейчас ничего еще нету, потому что во Львове их еще не поставили нигде. Ну, вот слышал, что с 1 января должны паркоматы... Это быть? я в пуст... Значит, вон большая стоянка, тоже. Посмотрите, сколько мест. Ни одного паркомата. У нас маленькая стоянка. Ну, это новую построили, Так, посмотрите, да? вот сколько там мест. Там 300 мест, 330. Нет того автомата. И в во Львове вообще, говорю, иначе автомата нет. Нет, там другая фирма, они построили ту то И ни одного нету автомата. И в нас никого нет. Mm -hmm. И в Львове еще нет, я же говорю. Когда-то было во Львове, вот в центре я города знаю. стояли, на на тоже паласу, да? да? стояли два автомата, потом их сняли, и по сегодняшний а, день их нет. Они не стоят, просто не работают. Ну, разве что стоят. Mm -hmm. Ну вот так вот так, ну, как говорится, у нас это все идет, не знаю почему и как, и и что. А, Таменкош подал эту кабинет министров, чтобы дали объяснение, как это должно все происходить на сегодняшний день. От 8 числа, я вам скажу. Mm -hmm. Ну, депутат Томенко, вы в курсе, знаете, за кого я имею в виду. Ну, mm слышал. -hmm. Да. Ну вот, дал, чтобы кабинет министров, чтобы объяснил, как это должно быть с этими паркоматами. Mm -hmm. Вы знаете, сколько один паркомат стоит? 100 тысяч понял, семь-восемь тысяч евро, так и правильно. И будете инвестором, вопросов нет. Я не знаю, да, кто и будет ставить. Так нет. я же говорю, я не знаю, кто и будет ставить, когда если надо будет это я понимаю это одно, это просто все кинуть на произвол судьбы и все. Здесь он не выгоден никому. Семь да, же... тысяч. А паспорт парковки есть? Это уже все в офисе. Все документы в офисе. Вы знаете, что у нас вот это время, кассовый аппарат, что больше нам ничего не надо. А кассовый аппарат еще. Нет, кассовый, есть, кассовый нет, ну, кассовый нет, Кассовый есть. Стол, все да? есть да. Потому что он на этом самом. он нас еще там на практике первый день человек вышел. Что здесь работать будет такой повод? Вот такие, как я, еще может найдется пару друзей таких. Ага. Добрый. Сколько? долго. А что платная парковка, да. а кто осуществляет <coughs> Фирма так называется, место? Нет, территория это и место. Галсервис. А почему таблички нету, что парковка платная и что? То будет просто потом переменяло все. Mm -hmm. То mm маленько все веселяют, автобусы звезды. Давай на лимон и після ремонт. И паркоматы, и, и знаки новые, все новое. Ага. Ясно, а сейчас? А сейчас почему нету? Ну то что сидя еще было? Это давно весит, да, уже? Да. Ясно, вы говорите, 4 гривны? Да. Это за сколько? А 5 хвилин до 1 час. Вы хотите сказать, 1 час 4 гривны, да? да? А у вас чек есть какой-то? Зараз вам принесут чек. Есть. Касовий апарат, на сквіт, магазин. Все, у нас є про шипар. Ну, так вы будете ходить туда-сюда, да? Вот, ну, наша про шипарка. А вы знаете, вот вы говорите 4 гривны, а по моим данным 2 гривны за час. Нет, центр, что уже давно. Шас там тариф. Центр, ежедав, взял 4 там на Чат все, Знаете, неделю назад я проезжал сюда, было две древние. Человек ты Я на работе все идут. Ну я знаю. И потом он тоже Сутки, не им сутку бегать. Чтобы не били. Можно чек посмотреть? Я вам принесу. Не, не надо, я все равно сейчас уезжаю. Я да. просто хотел глянуть на чек. Принесу вам хорошо. Гал транссервіс, да? Галич трансервіс. Так это за два години? Ні. Значить годину. Одна Нет. година, 2 гривень, послуги то є, yeah. а, ще послуги да, А, еще послуги надають сюди. А как расшифровывается парковка? Сама? Нет. 4 грн. Ну, сбир... ...парковка 1 ГД это за 1 час 2 гривны, Так? Нет. И парковальные послуги 5 грн. 5 гривен. А что, подогреваете что-то? Нет. Пожалуйста, подожди. Добрый день. 4 грн. За что? Да я за что? Ну, ты Понял. Вы просите у меня 4 гривны, да? За... Это как? Ну, вы стоите... А так, я стою, и... я... Тут платная парковка? Да. А там знака конечно. А я не знаю не знаю не знаю, не, знаю, не знаю. не знаю, не знаю Ну, там парковка просто, знак. И какие-то циферки. 10, 15, 20, да? От 5 минут до, до 1. Ага. 4 гривны за час? Да, от 5 минут до, до 1 4 гривны. Что-то много? Я много. знаю. Ну, я знаю, должно быть 2 гривны за час. Не знаю. Тут таки... так. У нас такие. Да. А где у вас тут... Прошу? Куток с пожилоча для вас. Книга жалоб, там, документы. Ага, жаліти, если хочете на мене, сюди? Я не знаю. Да я недавно пишу, я на стажировке сихать. А что за фірма займається паркуванням? Нам не дають документи, носити, прошу пана. Ми працюємо так, спикла, у нас уплачують Добре, ответьте на вопрос. Какая фирма занимается паркуванням? Я не знаю еще. Вы не знаете, где работаете? Говорите... Скажите, что не хочет оплачивать, и я иду дальше. Нет, вот, было... секундочку. Да, ради Добро. Ну а что вы говорите, за паркование платить надо? Да. А сколько? 4 гривен. За сколько это? Один на час. Да. А какая фирма предоставляет услуги паркования? Хорошо. Какая фирма предоставляет услуги паркования? Как фирма называется? Где вы работаете? Галыч Транс Сервис, а можно посмотреть за что там платится 4 гривны?

Практически за два часа предлагают заплатить. Скажите, а тут в чеке выбито, что оплата идет за два часа? Я за две. Ну, посмотрите там две гривны, одна година и еще две гривны, еще час. Одно. Один плюс один будет два. Да? Оно так закладена аппарат, еще она так идет через аппарат. То есть вы предлагаете мне сразу 2 часа платить, да, получается? Почему 2 часа? Один час стоит 2 гривны услуг паркувания. Я правильно понимаю? И на сколько часа пришла? Я минут на 20. не хотите платить, так и скажите. А вы начинаете с этими чеками фотографировать, то тут уже и корреспонденты снимали, это тоже не для меня есть. Нет, я понимаю, что это ваша работа. И... Снимут а... меня другого, поставлю такого, другой будет ходить. А не подскажете, где вам? Сначала садового сниму, а то тогда будут <laughs> и все идти. Кто же не... тут этим керует? Садовый, и садовому сдаем тебе. А все начинают сразу. А не подскажете, где тут куток споживача? Чей? ну, фирмы Галыч Транссервис или как она там Стрейский. Стрейский базар на место Яночки за а книга жалоб и предложений где находится? Вот там? Ясно. А табличек у вас нету, где написано стоимость услуги и какая фирма предоставляет услуги. Если тут только зона паркования. И все. еще должна быть табличка, где написана фирма, которая предоставляет услуги. Нету нигде здесь. И какая табличка? Ну, под знаком зона паркования ставят табличку. Что предоставляют услуги фирма такая-то контактные телефоны и цена услуги. Парень, вам не Киев. Тут бомжи ещё немного и эти знаки с за жену забрали. Ясно. Добрый. Что-что? За -что? Что, парковкой. Что, за парковкой, это Платная парковка. Главная парковка. А кто предоставляет услуги? А вы А почем наши услуги? Сколько вы будете стоить? 20 минут. Сколько? Добро. А где табличка? Стоимость услуг. Да оно работает. Давно работаете? Знать удостоверение есть у вас? Кобликов, Сергей Володимирович, секундочку, можно? Инспектор паркования, автоматовая плата, дата выточена. А до когда? Все, до когда? Насколько она выдается? Не а знаю, не знаю. подождите, подстава там... -чуть. Сейчас, подстава. Ухвала 157 Військовой міської радої 28.12.2002. А где-то вот у вас тут куток споживача есть. который час не подскажет так время у нас практически час чек выдали нам на 4 гривны Да у меня к вам два вопроса. Во-первых, почему здесь выбита 10.31. А, ну давай убочаюсь за И вторая, там 4 да, гривны да. указано. Хорошо. Куда можно обратиться с замечаниями? Раз, будет завтра 8 где-то. До 8 часов будет начать. А по телефону кому-то его можно вызвонить? Я не знаю, у меня материн. А тут нигде нету таблички с контактными телефонами оператора, на стоянке? Нету? Нету. Добрый день. Добрый день. Паркование плачу. Чтобы... Что? что? Паркование плачу. А сколько? Четыре гривны паркование. Это за, за сколько? На час. Серьезно? А, а где табличка? Что, паркование платное, во-первых. Во-вторых, э, кто оператор? Ну, он, он знает, сколько Ну, он скорее лежит там. Э, а кто оператор? Что оператор? Э, паркование. Как фирма называется? Галлэстранссервис. сервис. А вы говорите 4 гривны в час? Да. А с чего вы взяли? Кто вам сказал? Керенецкий, сказать. А фамилия у керенецкого есть? Есть. Можно услышать? Это директор фирмы, да? Добрый день. Добрый день. Добрый день. Сколько? Это за сколько времени? За час. А по моей информации, за один час должна быть 2 гривны. Может, вы ошибаетесь? Нет? Все платят 4 гривны? Да кто приезжает? Ну а как должно быть? У За час. А можно взглянуть на такой чек? Давайте. Ой. Интересно. Ну, 4 гривны это же за 2 часа. Вот смотрите. Сбер месяца паркувания 1 година 2. И еще за 1 годину 2. И в сумме получается 4. Я даже сниму это. я прав. Ну да, в принципе. Да не в принципе, а точно. А вы 4 гривны говорите. Так, сказано, брат, мы тут играть, что ли? Ясно. А с меня 2 гривны возьмете? Ладно, я, в общем-то, уже... Вот так приезжай на, на, на 5 километров, там, Женина, если дать, вот сюда, там, с судьи, с Ты же тоже спорить ты не будешь, вы, ни... дайте взяли, ничего не платят. Кто не хочет, и и все. я, их а понимаю, а тут же парковка организована не по правилам. Знаки старые, разметки нету. Ну а что у нас сзади по правилам? так нужно, что? нужно что? стремиться. Но часто вы говорили, что у вас парковка не по правилам. Кто то а, ка тут? То... Каминский начальник? Я не знаю. зато а то, то, как в этой стране без порядок, то самое и без порядок. органы и в целом. Что у нас без порядок